Пошел, пошел, пошел. Все? Нет, нет. Он еще так встал. Смотри, папа. Он им говорит, уходите. Я на себя не отвечаю. О, нифига, как далеко. Хватит. О, побежал отец один. Шапка у меня. А, шапка. Блин, хватит над людьми издеваться так-то. Тут стоит как пьяный колостолба. Рукой машет, идите сюда, говорит. Кошмар, ребенок там маленький. Да и этот худой его вообще просто сносит. Вот мне кажется, если я там буду, я буду точно так же стоять. На улице скользко. Смотри, по асфальту идет дядька. Ребенка тащит с женой. Кошмар. На машину прям сейчас. Остановитесь вы кто-нибудь, довезите, ё-моё. Да всем пофиг, все по своим делам куда-то. Этот дрищ, блин, так и пройти не может. Кому он машет машину поймать хочет? Он мне стопудово, был бы у нас звук с улицы, он бы там орал, мне кажется. Help! Зос! Help me! Причем матом. Он отцепится, нет, от столба когда-нибудь. Мне кажется, он сейчас так свою жену проклинает. Чё ты меня не кормишь? Меня ветром сдувает. Ну давай уже иди, ты так смешно падаешь. Он машет машину, ловит. Или говорит, проезжай. А, не, он показывает, проезжай. Все под контролем. Я себя держу. Стоп не упадет. Я подержу. Проезжайте. Смотри, второй чувак. Да я сам справлюсь, иди. Они сели, просто сели. Кошмар, ребенок бедный. Смотри, сейчас два чувака. Уиха! А, упал. Все, эти прошли. Ну, эти три, блин, сейчас. Двое остались, это три. Раз. Вот даже на асфальтике дому. Слушайте, нас кто-нибудь спалит, что мы снимаем? Морду набьют, когда мы выйдем. Хоп, побежал. Молодец.